Глоксиния прекрасна только летом. Цветы безумием украшают мир. Да, комнатный цветок, и знают все об этом. С теплом весны свой начинает пир. Я сочинила бы о ней поэму. Любимый мой цветок, как он хорош! И бархат лепестков, и радуга окраса. На свадебный букет цветок этот похож. Но с женской сущностью я б сравнивать не стала, ведь к осени он сохнет и молчит. Зимой в темноте домашнего подвала подрезанный безмолвие хранит. Любой другой пусть не цветет, взирая зимой на этот мир зеленую листвой. В спокойном биоритме расцветая тогда, когда ему отпущено судьбой. Глоксиния — посланница любви, игрива и нежна, и требует заботы, не терпит фальши, тень и сквозняки. Безумно хороша, капризна от природы. Расцветка не о многом говорит, как женщина характер многогранна. Тигровая вся озорством горит, махровая в постели так желанна. А с белой полосой, будь синий или алый, брюнетка или блондинка, все равно хозяйкой нежная, женою долгожданной, цветет до осени, подметила давно. Как женщина любовь, глоксиния расцветает, с надеждою раскрыв души моей окно. Но из мужчин никто не замечает, глоксиний у меня полным-полно.